Привет всем! Решил заснять обзор стройки. Закончили мне, в общем, фронтоны. Вот так это выглядит. Подшиву я взял белую. Это делали мастера. В общем, не стал я там лазить. В общем, корячиться. Ну, нанял, в общем, мастеров. Они мне это все быстренько подшили. Где-то за 4 дня. Ну, пойдемте в дом и проведем еще только маленький обзор. Завез я материалы, в общем, огнеупорный кирпич, забытовочный кирпич красный, песок, мертель, цемент, ну и ложим камин. Камин кладет также мастер. Я, в общем, не стал рисковать, хоть я и говорил, что вроде сам его буду ложить. Ну, в общем, это такое дело опасное, поэтому как бы рисковать я его не стал сам. Нанял мастера, ну и вот мастер мне его кладет. Ну, вот так это выглядит, в общем. Ну, давайте объясню по камину, что вот здесь у нас. Вот это у нас будет поленница. Вот такая большая. В общем, туда бревен напихаю достаточно. Ну, а по самому камину, вот это у нас уже идет топка. Каминчик здесь, в общем, я так понял, он сделал вентиляционный зазор для того, чтобы стены камина не грелись. Ну, вот так вот это выглядит по кругу. Саму стену я взял обычный базальт, вату, взял фольгу. Ну, фольга специальная, в общем, фольга продается в магазине, если кому интересно. Все для бань и саун. Обернул базальт фольгой и прикрепил на стену. То есть отгородил стену от самого камина, от нагрева. Внутреннюю стену, где сам камин, потому что я потом уже сюда не подлезу, зашить это все. Уже сразу я его утеплил. Ну и зашил. По внутреннему утеплению, значит, я решил утеплять потом, утеплять и зашивать. По какой причине? У нас сейчас были сильные дожди и ветер. И, в общем, с лицевой стороны дома очень сильно задувало, в общем, чуть ли не до центра вот, помещения, в общем, и все это текло с крыши. Ну и, в общем, решил сначала поставить окна, утеплить фасад, заштукатурить его, зашпаклевать, заштукатурить, в общем. И потом уже буду утеплять внутри помещения и зашивать это все. Потому что если я сейчас утеплю, моей вате, моему утеплителю придет карантык просто. И так, по концовке все это сгниет и все. Ну, как-то вот так вот получился короткий обзор. В общем, кому видео нравится, подписывайтесь на канал. В дальнейших видео я уже буду снимать процесс камина. Значит, как дальше там это все изгибы, повороты, все это будет выглядеть. Ставьте лайки. Всем пока.